и всегда стремящегося быть первым. Хотя, конечно, рыбья чувствительность, туманные искания и поэтическая натура все равно не будет побеждать. При этом ты его любишь, да? Должна его так проводить взглядом. Хорошо, да. Поехали, стоишь. Любишь его? Что говорят ваши астрологические данные? С каким партнером у меня большая ледовая совместимость? Ну, я думаю, что все-таки с... Джон родился 26 ноября. Ну, стрелец. Вот для экстремальных каких-то действий, для как временный союз, до преодоления, когда грани фола, это очень хороший союз. Но временный. Давай. Ты что, со мной флиртуешь? Что там ноги? Вот главное репетиция. Эмоции. На сцене народный артист Юрий Маликов, группа «Новые самоцветы». На льду пара номер 7 Фёкла Толстая и трехкратный чемпион США Джон Циммерман. Скрыться от синих вьюг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет. Есть дом родной и тепло огня. Ты у меня, есть ты у меня. Самоцветов, народный артист России Юрий Маликов.